уже четвертый пункт, да, о котором мы сегодня будем говорить подробнее. Когда с вами в паре работает в вашей команде хороший строитель, который понимает, о чем идет речь, он не будет грузить вас, да, назовем это простыми словами, какими-то лишними техническими вопросами. Буквально пару слов про авторский надзор. На сегодняшний день сложно представить проект, хороший проект, который вам хотелось бы реализовать, который можно довести до финальной стадии, да, красивой журнальной съемки, без авторского надзора. Любой проект, который сопровождается авторским надзором, он как раз и приносит тот результат, ради которого мы все работаем. На наш взгляд, это вот наше мнение, мы хотим его озвучить. Суть авторского надзора не заключается в том, чтобы дизайнер или архитектор или иной автор, да, участник проекта предлагал какие-то технические решения, как реализовать тот или иной узел. Автор проекта предлагает визуально-эстетический какой-то вариант решения, да, организации чего. То есть это в процессе авторского надзора соблюдение соответствия реализации проекта. Соответственно, вторая функция дизайнера, это, на наш взгляд, опять же, это три ключевые функции. Дизайнер должен контролировать ход ведения работы, сопровождать объект, соответственно, если возникает вопрос, отвечать на этот вопрос и вносить необходимые корректировки. Ну и, конечно же, понимать четко разграничение зоны ответственности. Мы считаем неправильно, когда на дизайнера, например, переводятся все сделки в плане решения каких-то технических вопросов, опять же, которые совсем его не касаются. Вот в нашем понимании это именно правильный подход. Всегда четко разграничивать зону ответственности и понимать, кто за что должен отвечать. Собственно, давайте перейдем к тому, что, ради чего мы сегодня здесь собрались. Это вот наше видение тех важных пунктов, касающихся технических тонкостей реализации любого проекта. Хотелось бы начать с такого небольшого подразделения. В принципе, если подразделить все вопросы, которые вы когда-либо получали, возможно, получите в процессе авторского надзора на проект, это три большие глобальные группы. Это, в принципе, какие-то проектные вопросы, которые возникают всегда и у всех. То есть что-то уточнить по проекту, откорректировать какой-то размер, понять, почему здесь так, а не так. Под желтой вот этой группой вопросы, которые, в принципе, уже можно назвать техническими. То есть это вопросы, которые вам могут показаться немного не по вашей, скажем так, специальности, но знать эти вопросы во многом упростит процесс разработки проекта. И есть такая подгруппа технологических вопросов, которые узконаправлены и углубленные. Мы сегодня, конечно же, будем говорить про первые две группы, потому что углубляться в последнюю группу нам совсем не нужно. В этом должен разбираться наш строитель. Нужно понимать это разграничение, да, говоря о зоне ответственности. Поэтому первое, что мы хотели бы сегодня осветить, этот вопрос в последнее время, во всяком случае в нашей практике, набрал такую прям очень высокую актуальность, да, на сегодняшний день. Почему мы говорим об этом в первую очередь? Дело в том, что большое количество жилых комплексов, застройщиков ставят. Раньше за этим никто не следил. То есть люди штрафили монолит то ли поперек, по диагонали, по горизонтали, по вертикали. Почему этот вопрос может касаться вас? При проектировании обязательно обращайте внимание на то, попадают ли те или иные элементы, требующие подвода коммуникации, на монолитной конструкции. Если буквально пример из личного опыта. Когда розетки попадают на монолитные конструкции и подходит момент реализации, все на объекте осознают. То есть если есть какой-то технадзор или подрядчик осознанно подходит к вопросу и говорит, что попало что-то на монолит, принимается решение убрать эти розетки. И с чем вы сталкиваетесь? Неоднократно это происходит. Дизайнер вынужден, когда проект уже готов, когда есть визуализации, расставлены мебель, дизайнер вынужден переставлять эти розетки, изменять мебелировку помещений и так далее. Какие есть варианты решения этого вопроса? То есть на стадии даже вот элементарно обмена помещения помечать себе, где есть монолитные конструкции, и заранее согласовать с заказчиком, с управляющим, есть ли возможность в этом комплексе и готов ли заказчик идти на этот риск. Потому что в любом случае это риск для заказчика размещать что-то на монолитных конструкциях, да, розетки, какие-то канализационные трубы и внутренние светильники. Если мы попадаем на монолит, и заказчик не готов мириться с аналогом, да, то есть розетка нужна здесь и именно здесь, есть такое самое простое базовое решение, это возвести фальш-стенку. Она возводится из 5-сантиметрового пеноблока прямо поверх этого монолита. И в этом случае уже возможно закупить. То есть если вы заранее понимаете, что ваша розетка, мы сейчас просто говорим про розетки, да, дальше будем обобщать это на все остальные коммуникации. Если вы понимаете заранее, что ваша розетка попадает в монолит, вы либо
примите вот это технологическое решение, заложите стенку, либо сразу на стадии проектирования электрики переместите эту розетку, чтобы потом на стадии визуализации, да, не корректировать ничего, не вносить глобальных корректировок. Сюда же относятся различного рода ниши, углубления в стенах, какие-то встроенные конструкции. То есть обращайте на это внимание сразу. В нашей практике уже, наверное, 3 или 4 случая было, когда на стадии готового проекта во время электромонтажных работ приходилось переделывать колоссальный сон. То есть где-то мы закладывали стенки, где-то переделывали по проекту. Намного проще задаться этим вопросом заранее, заблаговременно. Второй, на наш взгляд, тоже правильный вопрос, который стоит поднимать, это вопрос правильного расположения сантехприборов. Я не сомневаюсь, что среди вас многие дизайнеры, архитекторы есть опытные, которые понимают основные базовые принципы, но сталкиваемся с большим количеством несостыковок, которые зачастую связаны с двумя такими глобальными проблемами. Первое, при проектировании и расстановке сантехприборов самое главное, мы всегда стремимся к тому, чтобы у вас было минимальное количество поворотов и как можно учитывать расстояние от канализационного стояка. Сейчас мы посмотрим несколько примеров. Значит, на что нужно обращать внимание? У нас здесь вырезка из проекта. Как раз удачно совпало, это 2 квартиры для объединения, здесь у нас 3 санузла. В первую очередь нужно обращать внимание на расположение стояков канализационных. Понятно, что они у нас есть в каждой квартире, мы их отмечаем в своем одномерном плане. Помимо того, чтобы понять, где стояк, обращайте внимание, в какую сторону развернут вывод этого стояка. Почему это важно? Предположим, если у вас вывод вот этого канализационного стояка выходит, например, в сторону стенки, а унитаз вы располагаете, как на чертеже, предположим, вы вынуждены сделать один поворот 90 градусов здесь, пройти по стенке и сделать второй поворот здесь. В принципе, для унитаза вообще недопустимы прямые углы, да, там всегда стараются делать все под скос, чтобы это работало как можно дольше, не засорялось. Поэтому в этом случае что будет оптимально? Либо запроектировать расстановку сантехприборов, исходя из того, чтобы было как можно меньше поворотов, унитаз поставить ближе к стояку. Либо, есть вот такая дополнительная функция, которую люди почему-то не знают, можно обратиться в управляющую компанию и в 99% случаев этот тройник на стояке можно развернуть чуть углом 90 градусов, и вы уже изначально лишитесь лишнего угла. У вас будет канализация напрямую. То есть есть такие хитрости, обращайте на это внимание. Как правило, у унитаза это самая большая проблема. Почему? Потому что, во-первых, там самый большой диаметр трубы. Нужно понимать, если у вас есть помещение монолитные стены, опять же, труба 10 сантиметров диаметра трубы, но у нее есть еще такое утолщение 15, то есть 12 сантиметров. Если вы проводите трубу канализационную, если у вас инсталляция, вы зашиваете короб, прячете ее там. Если у вас здесь монолитная стенка или стенка из блока толщиной 10 сантиметров, заглубить туда эту трубу не получится. Вы просто столкнетесь с такой ситуацией. Вы покажете это в чертеже, не углубляясь в технический момент. Да? Строитель возьмет это на руки и скажет, у меня ничего не получается, потому что здесь монолит. И вам придется возвращаться с конечной стадии проектирования, опять к санузлам, переиначить здесь расстановку сантехприборов, а визуализацию у нас уже готова и так далее. Поэтому базовые правила можно пройтись прямо по этому списку. В первую очередь смотрим на стояки, в какую сторону у нас выходят тройники. Если на пути прохождения труб монолитный участок стен, даже малейшая труба для раковины, да, например, вот здесь, если в нее шпагируем как-то по всему пути, у нас здесь везде должен быть пенопор. Например, вот эта колонна – это уже проблема. Монолитная колонна, через которую сложно проектировать. Как вы видите в этом проекте, для примера, канализация у нас проходит сначала через короб инсталляции, потом она проходит под ванной. То есть вы запроектированы сантехприборы именно в том числе, исходя из соображения правильной прокладки. Потом под ванной. И из-под ванны, здесь у нас мы уже знаем, что эта стенка межквартирная, она толстая, из блока 20 см. Здесь частично заглубляется труба и уже проходит под вымывание. То есть установка сантехприборов исходя из допустимости заглубления и диаметра труб. Очень часто в современных проектах используются встроенные смесители. Смесители встроенного монтажа, душевые системы, то есть элементы достаточно массивные, которые требуют тоже определенного пространства внутри стены, чтобы притаскивать десятки. Если есть душевая кабина, как мы видим на примере наверху, душевые строительные исполнения, конечно, очень сложно согласовать, их стараются не делать, но если есть душевая, тоже нужно рассчитывать высоту трапа. Если у вас душевая располагается далеко от канализации, по естественным причинам, чтобы вода с самотеком уходила в канализационный стояк, вам нужно будет душевую поднимать высоко. То есть нужно заранее понимать, готов ли мириться заказчик с тем, что будет ступенька 10, 15, 20 сантиметров. Давайте это случай. То есть возможно будет правильно расположить душевую в этом
которого соединяется каждый потребитель отдельно. Эти коллекторы всегда нужно куда-то прятать. Думайте об этом заранее, задумывайтесь, куда можно. Есть всяческие ниши, в шахты, ниши за инсталляцией, за унитазом. Иначе, когда придется строитель и скажет, я не знаю, куда мне сказать с коллектором, вам опять же придется перенять вот всю раскладку плитки, чтобы понять, куда этот коллектор поставить. Ну и, конечно, с коллектором связан люк. Мы сейчас дальше будем говорить подробнее. То есть по сантехнике основные такие моменты, да, заранее понимайте, что позволяет вам сделать вашу трубу. Если нужно в отдельном случае, выложить какую-то стенку из более толстого блока, чтобы поместить там трубу канализации. И что касается, вот буквально пару слов назад, да, я говорю, у нас в современных домах всегда все сделано красиво, все разведено функционально, современно. То есть есть как минимум щиток электроснабжения квартиры, да, это большая коробка, которая связана с стенкой. Там у нас автомат электрический. Есть щиток слаботочный, там у нас роутер, разведение всех телевизионных коммуникаций, и, по-моему, регистратор и так далее. Коллекторы горячей холодной воды и грибное отопление. Теперь как что выглядит. То есть вот эту вот всю историю, о которой мы только что говорили, да, ее нужно куда-то прятать. Невозможно просто где-то ее пристроить. Должна быть какая-то скрытая ниша. Более того, эта ниша должна быть спрятана за скрытым люком. Но скрытый люк в стандартном исполнении сейчас всегда делается люк под плитку, который под общую разбитую плитку просто открывается люк, и там у нас все коммуникации. То есть вам нужно заранее, желательно, крайне желательно, заранее проработать местоположение этого узла, чтобы запроектировать под него люк, включить его в раскладку плитки, чтобы у вас потом не попала половинчатая плитка на люк, не обрезать ее красиво и так далее. Конечно, все эти вопросы лучше прорабатывать совместно со строителем. Это прекрасно, когда на стадии проектирования есть подрядчик, есть исполнитель, которому можно задать все эти вопросы и совместно их согласовать. Это коллектор отопления. В базовом понимании, да, заходит вода общедомовая в эту структуру. И отсюда подпитывается каждый радиатор. То есть это такая безопасная система, для которой в балконе никогда не бывает тройников, но для нее нужна тоже какая-то ниша. То есть ее обычно прячут куда-то в шкаф или в хозяйственный блок. Если этого не запроектировать заранее, потом вы можете попасть в какую-то ситуацию, когда будет чему-то где-то мешать. Это электрический щиток. Он может быть совершенно разных размеров, в зависимости от площади квартиры, исполнения электроприборами. Есть два глобальных таких правила. Электрощиток нельзя располагать гардеробом. Это связано с противопожарными нормами. Если вы будете завешивать щиток, к нему будет осложнен доступ. И, в принципе, если у вас будет поднимать температура, да, ваши электромонтажи, это может послужить замечательным способом. И щиток должен быть всегда в общедоступном месте, и желательно ниже от входа из квартиры, чтобы у вас был сразу доступ к тому, куда эти квартиры. То есть эти места нужно проектировать все заранее, совместно с вашим строителем. Такой распространенный очень момент. И просто интересно, у кого из здесь сидящих когда-то в проекте бывали случаи, когда выключение света происходило не по стандартной схеме с двух сторон, да, вот зашел в спальню, нажал, лег в кровать, выключил, а с трех мест. Здесь просто ради интереса поднимите руку, у кого было совсем немного людей, да, всего 2 человека, всего за. А здесь есть одна такая тонкая особенность, которую, к сожалению, мало что знает. Тоже вырезка из дизайн проекта, другая квартира. Может быть, издалека будет немного плохо видно из-за контрастности, но я просто сейчас поясню. У нас есть 3 точки управления светом, которые обозначены кружочком. Первая находится в прихожей, вторая в гостиной и третья перед входом в спальню. Все эти 3 точки регулируют одну и ту же группу света. Группа света, которая обозначена вот этой зеленой линией. Дело в том, что когда вы говорите о проходном выключателе, включая с одной стороны, выключатель с другой стороны, здесь нет ничего сложного. Но если свет начинает регулироваться с 3 точек, то здесь система стандартная проходных выключателей уже не подходит. Здесь в игру вступает так называемый перекрестный выключатель. В чем разница? У вас на 2 концах устанавливается по одному проходному выключателю. Также его называют переключатель. Тут все стандартно. Но с третьей стороны, вот эта дополнительная точка, которая у вас появилась, там должен быть установлен именно перекрестный выключатель. Он так и называется. В любом салоне, где вы будете покупать, любой менеджер это знает. В чем особенность перекрестного выключателя? Он бывает только одноклавишный. То есть, если вы запроектировали группу света, которая с 3 мест управляется 2 клавишами, это нереализуемо в таком виде, в котором мы запроектировали. То есть, третью точку управления светом нужно разбить на 2 одноклавиши, которые будут реализованы посредством перекрестного выключателя.
этот момент, ну, как показывает практика, ну, видите, и здесь оказалось, буквально 2 человека из 30-40 сталкивались с этим. Но это полезно знать заранее, чтобы потом не разбивать ничего. А как сделать включение с 5 мест к примеру? Давайте в конце лекции. Хорошо. Так, вот эти 3 буквы LED, да, это светодиодные. Все, что касается светодиодных подсветок, лент, выключателей, лампочек и так далее. Какие могут быть здесь вообще вопросы у вас, да, касающиеся именно вас? Во-первых, часто бывает вопрос, как рассчитать правильную мощность светодиодной ленты. Там бывает 8 Вт, 12 Вт, 15, сколько будет. Подобрать трансформатор правильно. Как организовать управление светом, можно с пультом, можно без. Как бы то ни было, в этих вопросах мы рекомендуем поступать следующим образом. Вот эти первые 3 группы делегировать поставщику, менеджеру, с кем вы общаетесь. Такие вещи не нужно знать дизайнеру, и зачастую не каждый строитель это знает. Подбором оборудования правильно должен заниматься человек, который вас консультирует, который вам продает этот товар. Да? То есть нет смысла в этом самому разбираться профессионально. Но вот что касается вопроса эксплуатации светодиодных лент и трансформаторов, я думаю, все понимают, что такое трансформатор. Да? Светодиодная лента питается не от 220 вольт, как стандартная лампочка, а от 12 вольт. Поэтому трансформатор – это устройство, которое осуществляет понижение движения. Эти трансформаторы всегда нужно куда-то прятать. Я не знаю, как у вас, но мы часто слышим истории, что звонят строители и говорят, и куда мне теперь прятать трансформатор? Вот у вас тут ниша, тут подсветка, а трансформатор прятать некуда. Потолки зашиты, потолки покрашены, что и как. Да? Поэтому есть такое базовое решение, можно под трансформатор уделять отдельный щиток. В квартире, да, как мы видели, щиток электроснабжения, где у нас были все автоматы. Можно точно так же делать щиток гардеробный, сводить туда все трансформаторы и питание от них отводить ко всем лентам. То есть этот вопрос из разряда тех, которые лучше решать на стадии проектирования, чтобы потом, когда проект будет в стадии реализации, не возвращаться к этому и не пытаться где-то делать в потолке крючки. Да, а еще самое страшное, когда трансформатор устанавливают там, без возможно последующих обслуживания, да, без последующей обработки. Также есть такой важный момент, просто для информации. При преодолении определенного порога мощности лент нужно монтировать на алюминиевые полосы. Возможно, кто-то из вас об этом слышал. Это связано с тем, что особо мощные ленты имеют сильное чувство выделения. Если их монтировать без этих алюминиевых лент, эти ленты быстро, без алюминиевых полос, эти ленты быстро перегорают. Люди потом часто задают вопрос, ну и плохая лента, она некачественная. Но есть такая тонкость. Опять же, это в принципе может рассказать консультант, который вы будете собирать как заказ. По мозаике хочется сказать буквально пару слов. Мозаику – это пример обработки угла двух плиток под 90 градусов. Да, стачивается этот торец. Ну, не сомневаюсь, все в вас происходит, да, стачивается торец, получается очень красиво. Но, к сожалению, часто хочется запроектировать то же самое с мозаикой. Это вот пример с одного из наших объектов. Это очень редко получается, да, скажу заранее, забегая вперед. Мозаику практически в очень редких случаях возможно стачить под 45. Учитывайте это в своих проектах. Если вы заранее проектируете, потом любой строитель скажет, это невозможно, у вас начинает дизайн подвигаться с концепции, начинает быть виден торец мозаики. То есть у различных коллекций мозаик бывает возможность покупать так называемые карандаши, которые закрывают эту концепцию. Именно из коллекции. Поэтому рассчитывайте на то, что стачить. Но опять же, мы пытались стачить, но здесь видно, что стачивается не до конца. Все равно вот этот эффект стыковки концов он остается виден. Поэтому не рассчитывайте, что какой-то мастер сможет стачить мозаику концов. Это практически нереально. Если вы используете в ваших проектах мозаики стеклянные, да, тонкослойные стеклянные, всегда их монтаж доверяйте отдельным специалистам, профессионалам, потому что там огромное количество аспектов, тонких нюансов. Там должен быть специальный клей защелочный, там система внесения, система затирки. То есть это вот просто что касается мозаики, является основным моментом. Это стыковка плитки с мозаикой. Опять же, это, конечно, ракурс такой очень близкий, возможно, может казаться страшно, но на этом объекте удалось вот как получить этот вызов красиво. Очень модная такая штука, новомодная на сегодняшний день. Это приточная вентиляция. Она может быть реализована различным образом. Либо именно просто приток чистого воздуха, охлажденного воздуха. А как только у нас начинает вмешиваться вентиляционщики в общий строительный процесс, начинаются проблемы из разряда. У нас идут все потолки, непонятно где как опускать, как оставлять зоны. Прям буквально небольшая шпаргалка. Да? Эти размеры, они относятся к 90% случаев к
Понятно, что существуют случаи, которые выбиваются из него. Но в основном трубопроводы отнимают у вас 160-220 мм внутри пространства потолка. Это важно, это без учета конструкции. Если у вас потолок из картона, конструкция займет еще 4 см. То есть 3 см профиль, и при минимальных условиях зашить кабель слоем еще 1 см. Ну и, конечно же, приточная система вентиляции не обходится без технологического оборудования. То есть где-то в одной или двух комнатах у вас будет существенный опуск потолка, вплоть до 40 см, который обеспечит расположение там технологического оборудования. То есть если вдруг вы понимаете, что заказчик хочет в квартире использовать приточную систему, нужно заранее желательно привлечь подрядчика, да, по этим работам и совместно с ним проработать этот проект, чтобы у вас изначально план потолков совпадал с планом развода труб. Все вместилось, никто никому не мешал. Это вот небольшая разреза, буквально из реального проекта, которым мы сейчас занимаемся. У нас тут получилась такая ситуация, что по плану разводки трубопроводов нашего подрядчика получается перехлёст трубопровода вытяжки и притока в одном месте. Таким образом, опуск аж до 50 сантиметров. То есть понятно, что это недопустимо. Мы сейчас как раз находимся на стадии этих всех согласований, да, решаем, как это лучше сделать, чтобы избежать этого перехлёста. Но тем не менее, вот видите, трубы в стандартном исполнении диаметр 100, 125, бывает 150. Помимо самой трубы, там есть еще изоляция, различные мембраны, адаптеры и так далее. Поэтому вот этот размер, о котором мы говорим до этого, он такой максимально предупрежденный вариант. Следующий наш пункт – это датчики теплого пола. Тоже в нашей практике редко встречалось. Тут нет особых таких прям серьезных правил. Да? Кто-то любит это слагать на уровне выключателя, кто-то на уровне розетки. Но есть один такой важный момент. Любой датчик, который на сегодняшний день есть на современном рынке, он обладает длиной провода. Ну, о чем мы говорим? Давайте так, да, на простых словах. Из чего состоит теплый пол? Это провод, который лежит под плиткой зачастую. Это регулятор, который мы регулируем интенсивность нагревания теплого пола. И есть третий элемент, датчик, который это провод, который идет от терморегулятора к вашему теплому полу. Он замеряет температуру и понимает, когда включать теплый пол. Поэтому длина провода этого датчика составляет 3 метра. И вот если, как в примере с этой квартиры, если расположить наш датчик, видите его, на отдаление от теплого пола больше, чем 3 метра, с чем вы столкнетесь? На стадии, когда уже начнется укладка плитки, или уже будет залиться стяжка, да, то есть когда уже будет в принципе поздно что-то переносить, у вас будут уже подъемные стены. Если строитель тоже своевременно не обратит на это внимание, возникнет необходимость перемещать этот регулятор. Почему? Потому что датчик отсюда дотянется максимально вот на эту зону. И он не сможет реально показать ситуацию по температуре теплого пола. Поэтому эти датчики нужно располагать максимально близко. Вообще, то есть старайтесь исключать ситуацию, когда датчик расположен на конце комнаты, датчик при входе, а теплый пол в конце и так далее. Что касается отметки чистого пола, это такой животрепещущий вопрос, который всегда, практически в каждом проекте, почему-то как по новой у всех начинается. И причем многие строители нас тоже дико удивляют, когда спрашивают дизайнера, на какую отметку нам 200 чистого пола. То есть, ну, будет полезно знать всем. Конечно, нормальный строитель должен делать это сам, должен понимать, как это формируется, но прям 3 пункта, 3 определяющих фактора. Первое, безусловно, это отметка чистого пола в местах общего пользования. О чем мы сейчас говорим? Будут после этого фотографии, будет все наглядно понятно. Высота конвектора. Во всех сейчас современных проектах, в большинстве, используются внутриходные конвектора, то есть прибор отопления, который устанавливается в пол и осуществляют обогрев помещения посредством конвекции. И такой третий пункт. Иное, например, вот в качестве примера, многие люди хотят в душевой, в ванной комнате, душевую в пол. То есть, чтобы заходить в помещение без всяких порогов, да, как мы говорили, не переступать никуда, зайти в определенный пол, поднять душ. То есть в этом случае нужно поднять сильно трап. Если вы поднимаете трап, вы поднимаете стяжку. То есть это тоже определяющий фактор. Теперь вот самое основное, в 90% случаев определяющим фактором является как раз отметка чистого пола в местах общего пользования. Почему мы стремимся к этому параметру? Когда человек заходит в квартиру и в принципе выходит из нее комфортно, когда переступает через порог двери, он встает на тот же уровень пола. То есть у него нет ни провала вниз, ни сильной ступеньки наверх. Поэтому любой строитель, если нет препятствующих этому фактору, стремится вывести отметку чистого пола в уровень с подъездом, с плиткой подъезда. Это фотография одного и того же объекта до
стяжки. То есть, опять же, вы стяжку уже сделали, но уровень пола до сих пор ниже, чем в подъезде. То есть оставляется запас под плитку, которая снаружи. Чтобы после устройства чистовых находится покрытие в квартире, уровень полов сравнялся. Что касается конвекторов, это распространенная такая проблема, ошибка. Берут отметку вот по этому уровню, а конвектор может оказаться высоким, 11-11,5 см полов, а стяжка 10. И после устройства стяжки понимаешь, что конвектор торчит из пола. И весь эффект пропадает. Поэтому, в принципе, было бы полезно нам, как авторам проекта, тоже своевременно эту ситуацию контролировать, да, выполнять функцию контроля. Поэтому, если в проекте есть конвектора, возможно, уровень пола нужно регулировать именно по отметке верхних конвекторов. Я немного забегу вперед, у нас здесь чуть больше пунктов, чем 10, да. Мы обозначили название нашей лекции 10 технических тонкостей строительства, но не смогли остановиться и перевести. Просто ради легкости вопрос, часто ли строители, сидящие вот здесь, спрашивали, а из чего нам прикладывать стены? Просто если можно, поднимите руку, у кого такое будет брать. Тоже есть. Подход странный, но что можем мы со своей стороны сказать? В практике вообще, в принципе, строительство, если мы говорим про жилой сектор, да, про самое частое, мы встречали самые часто используемые материалы следующие: пеноблок. Причем пеноблок может быть 4 видов. В основном он различается, понятно, что есть различия по плотности, по пористости, но если мы берем по толщине, это 5, 7, 10 или 12 см. Блок толщиной 5 см, из него стенки не выкладывают. То есть это нужно сразу забыть. В проектах такое лучше не указывать. То есть он обладает малой жесткостью, малой несущей способностью, эти стены будут просто дребезжать. Самый оптимальный блок для кладки перегородок – это блок толщиной 10 см. В отдельных случаях 7. Для чего существует и используется блок 12 см? Как раз в случаях, когда вам нужно спрятать какие-то массивные инженерные коммуникации в стенах, например, канализационные трубы, вы можете одну стенку в санузле выложить блоком толщиной 12 см. Это ничтожно мало пройдет пространство, да, если кому-то может показаться, ой, толстые стены, у меня уменьшается пространство, но это дает вам свободу в планировке, да, вы можете уже по-новому расположить ваши сантехнику. Второй вариант отделки, да, устройства материалов. Базовый блок, там распространенные толщины 8 и 10 см. И кирпич. Очень важное замечание с нашей стороны. Дизайнер, в принципе, да, дизайнер проекта не должен регламентировать материал, который используется для кладки стен. Автора проекта должна интересовать, конечно, толщина конструкции. То есть, если вам нужно заложить в проекте толщину конструкции 10 см, чтобы у вас перегородки были не более, не толще 10, то вы показываете 10 и обязательно указываете с учетом этой штукатурки или без. Потому что если это 10 с учетом штукатурки, то это может быть блок 7 или пазогрейп или блок 8 плюс 100 см штукатурки. Если это указывается без, строительство это нужно знать заранее. И такое важное замечание: кирпич перегородки из кирпича выкладывать в современных домах в принципе 90% запрещают. С чем это связано? С тем, что кирпич это реально очень тяжелый материал, и по инструкции по эксплуатации дома, да, запрещается использовать кирпича, потому что перекрытие может быть, если очень много людей по одному тому стоит, можно выкладывать кирпич. Поэтому нужно уточнять, если вы хотите заложить в проекте, уточните у застройщика, управляющей компании, допускается использование кирпича в качестве материала для кладки перегородок. Мы сталкивались даже и с таким. Дизайнеры спрашивали, а как распределить, да, зоны электроснабжения, на какой автомат повесить сколько розеток. Ответ у нас простой. То есть дизайнер это вообще никак не будет. Это уж точно та вещь, которую дизайнер должен касаться. Для этого есть проектировщики, для этого есть организации, которые обладают допуском СРО. Ни в коем случае никогда не сомневайтесь, если кто-то заставляет нам распределять эти группы, потому что мы с этим сталкиваемся. Нас кто-то спрашивает, а должен ли дизайнер разбираться? Как выглядит однолинейная схема щита? Это именно тот документ, это именно тот чертеж, который регламентирует нагрузку вокруг. То есть он расписывает на какой автомат и садится каких потребителей. Каждая ветвь – это отдельная линия нагрузки. Да? То есть здесь установлен автомат, показана какая площадь сечения кабеля, и на какую группу он рассчитан. Здесь освещение одной комнаты, здесь санузел, здесь розетки и так далее. Если вас вдруг об этом будут спрашивать, знаете, этим должен заниматься отдельный специалист-проектировщик, который имеет опыт здоровья. Следующий пункт у нас. Активное использование
используются подвесные унитазы. То есть если раньше с унитазами история была простая, приносили на какой-то унитаз, устанавливали, и там ничего невозможно делать. При современной системе подвесных унитазов есть скрытая инсталляция, или же там, прочие приспособления, да, скрытые бачки, при которых можно регулировать высоту подвеса унитаза. Часто строители обращаются к дизайнеру с вопросом, а как высоко нам подвесить унитаз? Я не знаю, насколько часто мы сталкивались, но тут ситуация следующая. Не нужно экспериментировать. Дело в том, что наборные унитазы, которые на сегодняшний день существуют, да, представлены унитаз, это стандарт, выведенный годами, веками, сотнями лет. Люди к этому уже привыкли давно. Во всех общественных местах, ресторанах, кафе, кинотеатрах всегда соблюдается вот этот вот диапазон. То есть отметка посадки 39-42 сантиметра. Ну и, конечно, если мы говорим о кнопке смыва, если это инсталляция, то примерно 1 метр. Какая есть тонкость? У инсталляции всегда есть такая метка. На этой технической схеме мы, к сожалению, не увидим, но вы представите. Эта метка обозначается примерно здесь на раме. И она означает, на ней написано плюс 1 метр. Нужно инсталляцию устанавливать из тех соображений, чтобы эта метка была на расстоянии 1 метр от чистого пола. То есть от уровня чистого пола, который вы уже заранее знаете, какой будет, да, выше объекта, или по порогу места общего пользования. Что дает вам эта метка? Если унитаз, то есть инсталляция устанавливается по этой метке, 1 метр от уровня чистого пола, то в этом случае высота подвеса унитаза будет как раз стандартная. То есть вы не уйдете ни выше нормы, ни ниже. Поэтому, когда и если нас спрашивают, я надеюсь, что такого никого не будет, понятный вопрос, нужно говорить, что унитаз устанавливается по стандарту. Если подвесной, вы видите с крышкой, это примерно уже 43 сантиметра, как сиденье. От чего? То, что я говорил, да, из чего использовать эту норму? Приставные наборы унитазов, они все одинаковые. Есть редкие исключения, когда унитазы есть высокие, они, кстати, стоят дорого значительно. В принципе, унитаз для высоких людей, да, там удобно сидеть на высоких. Но вот эта норма, она есть, она переносится на подвесные унитазы. Активно сейчас во многих квартирах используют систему шумоизоляции. Слышимость в домах сильно оставляют прослушивать, поэтому люди вынуждены использовать шумоизоляцию. Это такой буквально прям экспресс, да, вопрос, касающийся шумоизоляции. Обычно вещи, которые чаще всего не требуют шумоизоляции, это полы, стены и потолки, все ясно. То есть что можно сделать с полами? Это самый такой популярный на сегодняшний день материал, сейчас будет фотография, вы все увидите. Это рулонный материал, который раскатывается по полу. Его прямая функция заключается в том, чтобы предотвратить передачу ударного шума от вашего этажа, да, от вашей квартиры к соседям. То есть это всякие стуки, падения, цоканье и так далее. Этот материал невероятно тонкий. Он выполняет одновременно функцию и микро, и шумоизоляции. И абсолютно не требуется в технологии работы. Если вас заказчик спрашивает, что нужна шумоизоляция такая эффективная, которая не от ударного, а от воздушного шума, вы понимаете примерно, что это 6-12 сантиметров. Такой средний диапазон, насколько займет. Чтобы вы это могли заложить в проект, понимали, насколько у вас уменьшится потолки. По стенам тоже, в принципе, вы можете информацию сфотографировать. Верхняя строчка – это более экономичный вариант, который требует больше толщины. Нижняя строчка – это вариант, который потоньше, но они будут технологичнее. Вот эта фотография – это шумоизоляция конструкции подвесного потолка из гипсокартона. То есть собирается вот этот каркас металлический, и внутрь каркаса укладываются как раз плиты шумомет, которые говорит еще стать. А плиты толщиной 5 см. Они обеспечивают шумоизоляцию от воздушного шума, да, то есть громкая музыка, разговор и так далее. Что вам нужно знать как дизайнер? Да, если заказчик хочет шумоизоляцию, то планируйте уменьшение потолка, то есть движение потолка минимум 5-7 см. То есть это вот такой минимум при стандартной экономной шумоизоляции. Если мы говорим о стенах, есть огромное обилие технологических решений, можно возвращаться как угодно. Есть особо тонкие материалы на сегодняшний день. Но принцип следующий. Если вы хотите получить очень хорошую шумоизоляцию при малой толщине, вы заплатите максимум. Если вы готовы жертвовать этим пространством, да, которое будет затрачен бюджет, вы сможете сэкономить. То есть чем толще пирог, тем дешевле решение. В данном случае толщина этой всей конструкции порядка 10 см. То есть несколько слоев материалов. Что нужно знать в этом случае? Если конструкция стеновая
подвергается шумоизоляции, то есть зашивается каркас внутри ската, обязательно нужно предусмотреть внутрь каркаса усиление в тех местах, где планируется монтаж и навеска какого-то оборудования, например, телевизор. Если вы попытаетесь навесить телевизор и не будете знать, где у вас каркас проходит, не будете знать, насколько глубоко идти в стенку, то это будет очень трудоемкий процесс. А так вы можете заранее заложить, например, лист фанеры. То есть будет полезно указать это в проекте, заложить заранее усиление стен, чтобы не было неприятных ситуаций впоследствии. Так выглядит шумоизоляция напольная, то есть вот вы видите, это рулон, буквально 5 мм, который выстилается полностью по полу и выполняется на функцию. Ну и такой пункт, тоже касающийся освещения, есть устройство диммера. Слышали это устройство, которое позволяет регулировать интенсивность светового потока плавно, не просто по системе выключателя, а плавно. Что нужно знать про диммер? Не все диммеры бывают проходные. То есть если мы хотим зайти в помещение, с одной стороны выключить свет, а с другой стороны эту же группу света плавно включить, да, не каждый модель диммера поддерживает такую схему подключения. То есть уточняйте заранее у производителя, уточняйте по модели, поддерживает такую схему. Не все виды светильников, не все виды лампочек поддаются диммеру, то есть регулировке интенсивности. Наверняка, может быть, вы сталкивались, когда ты включаешь какой-то светильник через диммер, он начинает мерцать. То есть либо ты пытаешься прибавить свет, и он просто беспорядочно мерцает, или он вообще не реагирует на диммер. Есть обычный параметр современного лампочек светильников, пишет, ну если это там иностранный производитель, пишет dimmable, да, то есть подвергается по-русски, в инструкции обязательно написано. Обращайте на это внимание, чтобы не, диммерами стоит недешево, да, то есть поставить диммер, понятно, что светильник не регулируется, будет добиться. Ну и, конечно, если речь идет о светодиодных конструкциях, да, светодиодных светильниках, там нужны специальные трансформаторы. Тут та же история, что с обычным светильником. Не каждый трансформатор подвергается диммеру. Из основных глобальных вопросов технических тонкостей у нас все. Хочется буквально пару слов сказать. Глобально объединить все эти тонкости на звучку. Нужно понимать, что дизайнер не обязан знать все технические тонкости. Конечно, всегда приветствуется, это хорошо, когда человек максимально полноценный как специалист, он понимает, как эту идею реализовать, и это всегда выигрыш. То есть мы позволяем не подвергать проект бесконечным переделкам, трансформациям, а с первого раза проектировать максимально близко к тому, что нужно. Если вы чувствуете, что строитель, с которым вам предстоит взаимодействовать, он далек от того, что вы представляете, да, этот человек будет вас мучить, наш просто совет, да, в таких случаях бывает даже проще отказаться от авторского контроля. Почему? Потому что один проект, назовем это так, с проблемным строительством, будет отнимать у вас больше времени, чем 3 проекта с нормальным строительством. Вы будете постоянно отвечать на самом деле, постоянно выезжать на объект, объяснять, как расположить выключатель, чтобы рамка не попала на наличник. Да? То есть вот эти бесконечные, ненужные вопросы. Такие объекты выматывают. Ну и, конечно же, по возможности любые технические аспекты в проекте обсуждайте заранее. Это помогает в дальнейшем избежать необходимости изменения корректировки проекта. Мы прекрасно понимаем, что значит переделать свою собственную работу. Когда ты выстроил стену, заказчику что-то не понравилось, ты спросишь, что ты делаешь, по-моему, да, не понравилось, но не понравилось. Поэтому также я представляю для вас, для авторов проекта, когда ты подготовил проект полностью, готовил альбом, просто свое детище, да, сдал заказчику, и там начинаются какие-то мелкие корректировки. А вот здесь выключатель не подойдет, а тут потолки опустить пониже, а вот стена слишком толстая, а тут канализация включается. И начинаются бесконечные правки. Поэтому, чтобы этого не было, старайтесь максимально подробно прорабатывать проект со своим исполнителем. Если он есть, это хорошо, заранее, и вентиляционщик, и подрядчик какой-то, да, общестроительный, и электрик, и так далее. Это основной смысл, который мне хотелось вам сегодня поведать. Еще раз, мы, в принципе, занимаемся этим вопросом профессионально. Мы всегда готовы вам помочь, подсказать. У нас, в принципе, подход к нашему делу такой, что мы стараемся его как-то изменить стереотип людей о ремонте в целом. Потому что ремонт — это не проблема. Ремонт можно сделать простым. И опять же, это должна быть для хорошего ремонта должна быть хорошая команда. Поэтому, если у вас есть вопросы, в любом случае, спасибо вам большое еще раз, что вы сегодня сюда приехали, выслушали эту лекцию. Если у вас остались какие-то вопросы, с огромной радостью отвечу.
Я только сейчас понял, что все выступление прошло без микрофона. Меня хорошо было слышно? Слушайте, я возьму микрофон себе. Уже не нужно. Да, если есть какие-то вопросы, с радостью. Видите, намного лучше надо было сразу. Вы знаете, стандарты, безусловно, есть, но эти стандарты идут для общественных помещений. То есть для взрослого человека или для ребенка. А если это участвует заказчик? Он меряет заказчик? Обязательно. Нет, на самом деле очень резонный вопрос. Не то, что меряем заказчика, но это ситуация, которая редко. У меня был реальный случай, когда я попросила работника, который соответствует. Примерить список. Ну вот я сказала, слушай, ты приблизительно такой же, как заказчик, зайди, пожалуйста, скажи, как тебе удобно. Реально, мы так и говорили. Нет, на самом деле, кроме шуток, у нас был случай, у нас был объект, да, там, правда, был не писсуар, а биде. И высоту установки биде мы тоже регулировали там, для удобства. Такие вопросы все-таки мы работаем в частном секторе, да, если мы говорим про квартиры. Это индивидуальный заказчик. У каждого человека свое видение вопроса. Человек может быть невысокого роста, но ему нужно будет повесить повыше. Да? Поэтому, нет, серьезно, наши... Вообще не знаете. Ну хорошо, общественная зона какой стандарт, знаете? Вы знаете, я могу ошибиться, это, да, мы редко имеем с этим дело, чтобы именно размещать. 405 миллиметров стандарт. Да, это справочная информация, ее всегда можно посмотреть, но для квартир все-таки наши индивидуальные рекомендации согласовывать именно с заказчиком. Потому что... Да, пожалуйста. Смотрите, как это происходит. У вас система следующая. Если вы хотите, чтобы при нажатии на клавишу выключателя включилась светодиодная лента, провод должен идти от выключателя сначала до трансформатора, а потом от трансформатора до светодиодной ленты. То есть принцип подключения всегда такой. На каждый выключатель, такое базовое правило, нужен свой трансформатор. То есть если у вас цепочка из лент, там, предположим, 20 метров, это будет либо один мощный трансформатор, либо цепочка из нескольких. Да, чтобы есть такое поверье, оно правильное, чем длиннее трасса. Если мы запитываем ее с одного края, то к концу трассы интенсивность свечения уже падает, потому что при прохождении тока такой большой трассы уже напряжение в конце трассы оказывается меньше. Поэтому лучше разбивать на маленькие участки, в идеале по 5 метров. Вообще светодиодные ленты всегда продаются рулонами по 5 метров. На каждый 5-метровый рулон свой трансформатор. Конечно, требует больше трудозатрат. Нужно спаять больше кремников, да, подключить больше вот этих соединительных элементов, но такая лента прослужит дольше, и свечение будет более равномерным, интенсивным и... Вы что, трансформаторы давали шкаф? Тогда вопрос, один шкаф на квартиру, или на каждую комнату один? Здесь все индивидуально. Если проект квартиры, в том числе потолки, допускают какие-то потайные ниши, в которые можно спрятаться трансформаторы, это приветствуется, прячется туда. Но бывают часто случаи, когда совсем некуда спрятать, да, или бывают подсветки в санузлах за зеркалом, то есть некуда там спрятать. Либо прячется в потолок, и доступ осуществляется по методу демонтажа встроенных светильников, да, либо в какой-то централизованный щит. Это намного, да. Вы знаете, в масштабах ремонта не намного. Вот этот провод, который будет идти от трансформатора до щитка, он будет стоить, метр этого провода 24 рубля, 25 рублей. Ну, представьте, вы потратите 50 метров лишнего провода, да, это 1000 рублей. А тогда получается, что выключается трансформатор вообще блок, потом обратно возвращается. Да, правильно? да. Один трансформатор это на 5 метров, да? Ну, в идеале даже нет такого базового правила. Трансформаторы есть высокой мощности, которые могут обслужить 15-20 метров. Но для более долговечной работы один трансформатор на 5 метров ленты, на один Там блок. же есть еще, по-моему, репитеры какие-то. Да, совершенно верно. И тогда одного Да. трансформатора. Ну вот поэтому это как раз история о том, чтобы обращаться к консультантам. Они все это идеально просчитывают, количество трансформаторов, в каком месте их лучше стыковать, чтобы не было вот этих перепадов интенсивности освещения и так далее. На вашей практике именно строительство стены из кирпича вообще были? И если были, то управляющая компания документ должна дать, да, что она разрешает, да, строить
как это происходит обычно. Управляющая компания редко идет на встречу в таких вопросах. То есть, если в регламенте прописано, что кирпич недопустимый материал для кладки стен, то управляющий не разрешает. У нас был случай, когда мы согласовывали перепланировку по Мосжилинспекции, да, то есть это официальное согласование перепланировки, и в рамках этой перепланировки также указывалось, что вот в определенном месте, а именно эта была стенка санузла, она может выкладываться из пустотелого кирпича, и то это не полнотелый, а пустотелый. То есть там согласовывается расчет нагрузок с автором дома, то есть кто проектировал конструктив дома, и в этом случае это разрешается. Но именно в рамках взаимодействия с управляющей компанией у нас опыта решения этого вопроса не было, не сталкивались. Они дали документ, да, что они согласовали, то есть... Да. То есть, это в плане, у вас будет, на руках план после согласования, в котором обозначено, что эта стенка выложена из кирпича. Окей, тогда материал в основном из какого материала строите и какой толщины? В основном, в большинстве случаев, мы строим из пеноблока, его называют по-разному, газобетон, пенобетон, толщиной 10 сантиметров. Почему, там небольшая, да, может быть, такая ремарка, почему мы выбираем этот материал? Потому что есть возможность его армировать в местах перемычек, а загребневый блок, к сожалению, невозможно армировать, потому что не допускается такая технология. Плюс мы армируем каждый второй ряд кладки. То есть это позволяет увеличить степень трещиностойкости, устойчивости конструкции в целом. У многих людей есть заблуждение, что пеноблок это же такая труха, там в нее ничего не закрепишь, там любой саморез, любой гвоздик он вывалится. На самом деле нет. Мы реализовали, наверное, 50 проектов мы реализовали, из них 45 или 40 как раз были стены из пеноблока. Есть специальные дюбели, специальные крепежи, это все уже технологии идут вперед. Плотность какая? D500? D400, D500. Вы знаете, не то, что нет такого прям явного проигрывания, это наше мнение. Да? Сколько строителей, столько мнений на самом деле. Но минус пазогребневого блока в том, что невозможно армировать ряды. То есть, из названия понятно, есть паз, а есть гребень. Они друг в друга входят и производится кладка. Но, да, в принципе. А в случае пеноблоков каждый второй ряд армируется металлической сеткой. И эта сетка потом также крепится к ограждающей конструкции. То есть, в принципе, вся эта система стеновая, она включается в общий каркас домовой. И плюс вот эта верхняя перемычка над дверным проемом. А в случае с пеноблоком мы закладываем перемычку из металлопроката, из уголка металлического. Да? То есть это самый такой надежный вариант, который там, на века ничего никогда не треснет. Но в случае с пазогребневым блоком это сделать сложнее, потому что он уже откалиброван, в принципе никаких выступающих элементов быть не должно, потому что зачастую люди даже не штукатурят пазогребневый блок. Но это на самом деле тоже большая проблема. Почему? Был у нас такой случай, просили нас переделать объект, да, и какая там была ситуация. Мы пришли на объект, зашпаклевана стенка и видны все швы пазогребневого блока. Не оштукатурили, понадеялись на то, что конструкция ровная, не требует выравнивания, да, сразу зашпаклевали, а получилось так, что швы впитывают шпаклевку иначе, чем основное тело блока, да, и слегка просвечивают швы. Ни краской это потом не удастся вывести, ни повторной шпаклевкой. То есть в таких случаях либо нужно существенно штукатурить блок, чтобы сравнять вот этот коэффициент впитываемости, да, либо применять другой материал для строительства. Поэтому мы для себя уже давно решили, мы отказались от этого материала, потому что это не значит, что он плохой, не значит, что мы его осуждаем, да, просто в нашем понимании мы достигаем более надежного, более качественного результата с тем материалом, с которым мы работаем. Да, просто, скорее всего, его используют там в основном этот гипс, да, из-за того, что он там типа покрыт там влагостойкий, да, и в основном санузлы укладывают. Да, есть такое поверье, но представьте, до того, как влага дойдет до блока, она должна пройти через плитку, через затирку, через влагостойкую штукатурку. Кстати, тоже момент. Во всех мокрых зонах стены нужно штукатурить цементно-песчаными растворами, то есть необычными гипсовыми. Гипсовые они очень плохо дружат с влагой. Поэтому если вы соблюдаете все эти мероприятия, там до блока, в принципе, история уже не доходит даже. Плюс если еще гидроизолировать. Да, безусловно. Плюс если еще используется гидроизоляция, однозначно. Там еще такой нюанс есть по поводу толщины стен. Если высокие потолки, то менее вероятно делать меньше 10 см стен, потому что она будет как барабан. Она будет высокая и тонкая, и когда ты не будешь... Это отдельная история. В этих случаях используют фахверковые стойки. Это металлические колонны, которые возводятся до потолка, и в них уже устанавливаются перегородки. Какие-то еще вопросы? Я не верю, что у вас нет вопросов. Задавайте. Давайте обсуждать.
в нашем понимании это практически та же история, что с канализацией. Чем больше изгибов, тем больше препятствий на пути воздушного потока, тем больше вероятность, что скорость этого воздушного потока упадет, да, тяга упадет. Но в таких вопросах, конечно, желательно привлекать специалистов, которые имеют возможность это просчитать математически. То есть есть приборы, которые могут вычислить силу тяги, то есть скорость воздушного потока, который исходит. Да. Это уже когда ты построил? Нет, можно замерить заранее, а потом, понимая трассу, количество углов, это все можно вычислить, есть математические формулы. То есть просто нужно привлечь человека. Это элементарно вот, проектировщик, ну, образно даже ситуация, по которой я объясняю. Как это называется? Расчет тяги вентиляционного потока. Вот, кстати, хороший вопрос. Никто не уделяет этому внимания обычно, да, и потом люди говорят, Бывает дорогая вытяжка, да, она не работает. она не тянет, вытяжка не тянет, или в санузле пахнет там, от соседей какой-то там супом, да, там, обратные клапаны, что угодно. Вентиляции люди вообще не уделяют внимания, и даже на стадии приемки квартиры. У нас было большое количество случаев, мы просто помогаем также заказчикам в процессе приемки квартиры, когда ты приходишь принимать готовую квартиру от застройщика, а там уже нет тяги. То есть и люди пытаются вот эту вот отсутствующую тягу как-то трансформировать в нормальные вентиляторы, в сильные вытяжки. Поэтому нарушается, естественно, ток воздуха. Нужно уделять этому вопросу, конечно, достойное внимание, потому что это составляющая вот этого комфортного проживания человека в квартире. Если все сделать красиво, замечательно, но из туалета не будет своевременно происходить вентиляция воздуха, да, кому это все будет нужно. В плане, что при приемке указать, что нет, не работает вентиляция. Да, конечно. Да, нужно замерить, если она может даже быть тяга, но если она будет недостаточного уровня, да, ненормативного. Там же не самотеком в основном, это установки на крыше ставят, которые... Да, конечно, они обеспечивают тягу. Интересная тема. Да. Слушайте, ну что, в принципе, если тогда вопросов нет, еще раз спасибо всем, что пришли. Надеюсь, что каждый из вас нашел какой-то интересный аспект, который для себя подчеркнул и будет использовать в дальнейшем в работе. И также от нас еще такое слово, да, напутствие. Всегда старайтесь прорабатывать максимально все вопросы наперед. Это спасает от того, чтобы потом не переделывать проект. Это самое нелюбимое, когда и строители тоже не любят, когда что-то меняется, и авторы проекта не любят что-то видоизменять в своем проекте. Поэтому задействуйте по максимуму заказчика, исполнителей, чтобы на ранней стадии уточнить все технические вопросы. Я еще раз вас благодарю. Если будут еще вопросы, готов ответить на них по электронной почте. И до скорых встреч. Спасибо всем.